Здравствуйте, дорогие друзья! Центральная городская библиотека имени Михаила Васильевича Ломоносова вновь приглашает вас в литературное кафе онлайн. Для вас прозвучат авторские стихи и песни. Меня зовут Татьяна Рудная. Я являюсь руководителем литературного объединения творчества имени Николая Михайловича Рубцова, которое действует при Центральной городской библиотеке имени Ломоносова. Я прочитаю вам два своих стихотворения. Любимому. Есть уголок уютный и родной, в лесу, где берег тихой речки Юрос. Там сосны дарят радость и покой, чтоб к свету вновь моя душа вернулась. Поет костер, трепещут на ветру лесных осинок маленькие листья. И дождь, и солнце, все в лесу к добру, и греют сердце нам рябины, кисти. Вновь у костра меня обнимешь ты, я улыбнусь, а может быть, заплачу. За гранью слов и вечной суеты я для тебя, наверное, что-то значу. Посвящение Марине Цветаевой. Пылает яркая рябина в закатах алых сентября. Пред вашим именем, Марина, склоняю голову, любя. Стихам, как винам драгоценным, настал черед. Они живут, и ваше творчество бесценно. Бесценен вдохновенный труд. Писали сердцем вы, Марина, источник света не угас, пылает яркая рябина, летит ваш пламенный пегас. Весенний перезвон моей души, растают дымки наших откровений, апрель за ним и май спешит, весна нам дарит чудные мгновенья. Кап-кап смеется юная капель, и небо умывается лазурью, и облака барашки из глазури, в душе поет неистовый апрель. Кап-кап смеется юная капель, и небо умывается лазурью, и облака барашки из глазури, в душе поет неистовый апрель. И солнце согревает нас теплом, протягивая милые ладошки. Живем и любим, верим, чудо ждем. И сердце тает, тает понемножку. Кап-кап смеется юная капель, и небо умывается лазурью, и облака барашки из глазури. Поет неистовый апрель. Кап-кап смеется юная капель, и небо умывается лазурью, и облака барашки из глазури. В душе поет неистовый апрель. Шелест листвы, ветерка дуновенья, в такие минуты пришло вдохновение. Хочется в мыслях о чем-то мечтать, в такие минуты хочу и летать, все выше и выше кружить над землей, лететь в облака, как будто я птица, она в вышине ничего не боится, и хочется мне эту птицу догнать, чтоб вместе потом беззаботно летать. Полет. Летайте, люди, летайте, печали и горе не знайте, а тем, кто не может летать наяву, во сне полет испытайте. А если не можешь летать ты во сне, то в мыслях своих летайте. Полет — это что-то такое, что я не могу описать, но хочется мне порою летать, все летать и летать. Следующее стихотворение называется «Любила и люблю я остров свой, хоть и расстались мы давно с тобой,
Здесь детство босоногое прошло, и знаю, не вернуть его обратно. Но хочется порою повернуть все вспять, чтоб радость детства снова испытать. Вернуть его хотя бы на миг. Зеленый луг покрыт ковром цветастым, кузнечики стрекочут там и тут. А это значит, будет день прекрасным, а небо будет ясным, голубым. Двина лениво волны на берег кидает, а красота вокруг такая, что сердце замирает. И не хватает нам водички из колодца, и запаха травы, и запах хлеба, что был в пекарне нашей испечен. Парное молоко мы пили летом, оно как будто ясным солнышком согрето и прибавляло детям сил. Кругом простор, и редко слышен шум мотора, и не видать сейчас такого же простора. А воздух свежий, чист, кругом такая благодать. Таким был остров наш, его таким нам больше не видать. И тополя шумят, да грустно навевают, и очень жаль, что жизнь не той, что испытали в детстве мы, нынешние дети не узнают. Пусть идут корабли и летят самолеты берегам бесконечной Атлантики. Даже если и пробовал кто-то, нам с тобой не прожить без романтики. Даже если и пробовал кто-то, нам с тобой не прожить без романтики. Не прожить без гитары и ярких костров, без морей, океанов и гор. И душе будет пища, и будет ей кровь среди леса и дивных озер. И душе будет пища, и будет ей кровь среди леса и дивных озер. Не прожить без огней, что мерцают вдали, как осилить мне путь одному. Ты с собою, любимая, вдаль позови, одному этот путь ни к чему. Ты с собою, любимая, вдаль позови, одному этот путь ни к чему. Мне одному этот путь ни к чему. Мне одному. Мы все невзгоды не смогли поселить, но рядом шла по жизни с нами мать и прибавляла мужества и силы, и научила правду понимать. И если жизнь для нас не тяжкий крест, а светлый луч в каком-то темном царстве, я знаю, потому что точно есть та, для которой это слово «здравствуй». Я не забыла, не смогу забыть, за самыми горячими делами, что происходит это слово «жизнь» за самого, от самого простого слова «мама». Мне перед ней не замолить стихи, грехи, ведь от нее в меня вошли стихи «любовь и вера, радость и надежда». В испанских улочках особый колорит. Звонят колокола, кругом соборы. И каждый город чем-то знаменит. И океан шумит внизу, а рядом горы. Старинный городчика Санта-Крус и Кон, Арона и Лаура Дава. Прекрасен порт Пуэрто де ла Крус, гордятся ла лагуной здесь по праву.
как на ладони. Тенерифе предо мной окутан тайнами, легендами рассвечен. Фламенко, пальмы, тайды, летний зной, а ночью остров. Здесь рано, вовсе не до сна. Канары согревает нас тепло. На Тенерифе вечная весна. А мы ее всегда так долго ждем. Хельсинки созвучны тишине. Улицам пустынным и домам он пока еще звучит во мне, вопреки невзгодам и ветрам. Вспоминая зимний наш вояж, вновь рисую тишины узор. Узких улиц строгий вернисаж, лад семейный и души простор, снежный шепот в свете фонарей. Снова улыбаюсь февралю, и по-прежнему в душе своей тихую мелодию храню. Посреди холодных серых дней дарит память радость и тепло, и орган звучит в душе моей. Хельсинки по-прежнему со мной. Несмотря на зиму и метель, город этот нас согрел теплом. А мечты сбываются, поверь, даже если вьюга за окном.